Доброе утро, друзья. Баш Райдерс вернулся на просторы Ютуба. Сегодня у нас вот такая компания. Баш Райдерс практически в полном сборе. Единственное, сегодня у нас не хватает, это Игоря. Давайте напишем в комментариях. Игорь, возвращайся в квадродвижение. Куда мы едем? Мы едем в приключения, которые начались полчаса назад. У нас, кстати, уже цевочка отрыгнула, а именно у нас порвался пыльник. Да, Жень? Да. Вот таким способом мы его лечим. Для этого нам нужно просто салафан, пищевая пленка. В общем, вот еще два богатыря. Что-то грустные. Серег, что не скажи? Как, нормально все? Что ждать от подъездки? Не знаю пока. Теплее бы стало. Прохладно пока. Ну да. В общем, едем на Кошелю, где-то 100 километров. Кошеля это за Пятилистником. Кошеля это дом. Прям в лесу дико. Нет, это не дом, это база. Да, это база все-таки? База там получается. Это деревня. Это раньше была деревня, из которой сделали базу. Это последняя точка в нацпарке. Там получается около 4 домов, 3 живут люди постоянно. Подожди, это деревня, оказывается? Раньше была деревня там. Я думал, там один... До сих пор деревня, но там просто сейчас живут пару человек, которые просто следят за этим всем. Они работники нацпарка. Ясно. Ну, то есть вот так вот. Баня. Да, у нас там ждет баня, все там подробно покажу, расскажу. Это ребята вот завтракают чаем. Это чай. А тут бутерброд. Рекомендую. Вот оттуда бутерброд. Пользуясь случаем, передаю всем привет. Передаю привет Даниэль. Он поймет. Ребят, у меня дежавю, я где-то эту позу уже видел. И этого парня с этим квадроциклом. Опять стелс поебнулся, ёбаный. Что-то у Олега на задок слабый, да, он? Главное, чтобы не на переход. Володя, ну что ж ты, Володь. Ох ты! Хорошо. Проезжай вперед, давай вторым поедем. Че? Есть. Да, ну на машинку посмотрим. Так что давайте. Посмотрим.
Короче, ребята, рычаги гнутые, ни хрена не помогают. Брат, у меня гнутый, кстати. У тебя гнутые? Ну за это везде скрываешь. Естественно. Сам гнул. Да? А? Минус еще один стал? Да. Из чего, Серег? Давай отвертку, давай мне. Генератор сгорел. Отвертку. Сгорел? Не, может не сгорел, это контакты, скорее всего, после утопления. Потому что мы их уже делали, у нас уже такая хуйня была. Сейчас что, контакты будем делать или что? Аккумулятор перекидываем. Стравили. Флешку дымить, нет? В общем, мой друг Олег посадил меня на квадрик назад и говорит: друг мой, мы сегодня будем путешествовать. Так. В итоге я путешествую. Да, тем более вот, я ехал, мерз, страдал. У него сломался квадрик, и меня пересадили вот в ту машиночку. Сейчас у меня спина об обогреве. Пойдемте, покажи. Обогрев есть, да? Да, там обогрев. Пойдем, покажу. Сними ему. В первую очередь это что? Кожное сиденье. Так. Кожное сиденье, посмотрите. Короче, жир, да, у Да. него? Двери открываются. Как вот. Роллс, да? Да, вот они назад открываются. У меня есть связь, спецсвязь. Есть бензопила в случае чего, бензин дополнительный, шлема. Самое Все главное, хорошо. можно пить пиво и ехать. Да, и сигареты курить. Так что вот. Нету? Ну-ка, нажми-ка на газ. Нажмите на газ, Руслан, и доставайте колеса. Менялись мы квадроциклом с этим парнем. Володя, короче, он сегодня отдыхает, Олег на моем. Сейчас проверим. Поздно! Сравним сейчас CF-ку с моим гепардом. Руль очень мягкий, конечно, прям очень комфортно. Вибраций намного меньше, чем на гепарде. Да, что есть, то есть. Все-таки гепард оправдывает прозвище ЗИЛ, потому что он реально деревянный. И CF-ка его выигрывает в плане комфорта, управляемости. Подвеска отрабатывает, кажется, лучше. Включил. Осадок, стой! Охуеть. Эль, включи. Да, работает? Да. Переживаешь, да? Вон, мой ЗИЛ поехал. Блять, разница охуенная. Ебать, да, в руках. Как будто, знаешь, шестерка ВАЗ. Это игрушка, блядь. Да, и иномарка. Прям управляется. И вот у меня рука болит же. Я ее тут вообще не чувствую. Тут я чувствую. Не можем пока. Проедь вперед. Подожди. Он сейчас, блядь, умрет. Нассал, блядь, нассал. Давай красиво, Руслан. Равиль, это что за место вообще, Урюкбаш? Урюкбаш раньше вот там вот получается, где крест, и вот там вот была Где деревня. крест? А, вон вот крест белый, да? Да, раньше была здесь деревня. А давай посмотрим, что в домике. Привез, поставил, оставил какую-то нужную вещь. Спокойно убрался за собой, даже галоши есть. Вот только не убрались. Хорошо? Бля, отлично. Вот, кстати, знаешь, после дороги ништяк. Вот приехали, сломана была скамейка.
Вот чиним. Гепи, что там есть в кофре? Смотрел, нет? Иди посмотри. Да, ну круто. Ты все спать? Давай, пройдешь. Туда бери правее, левее, то есть. Санек, смотри, лужи окатит сейчас. Ракурс сразу выпили. Смотри, вон. Контент пошел. Оп. Пассажир. А ты с куда? Пешком пошел? Ну все, нормально. Все пройдут. Вот он, этот домик. Мы сделали, мы приехали. Благо, что домик не занят, потому что вокруг него нет техники, значит, мы будем ночевать в этом домике. А то был такой вариант, если бы домик был занят, нам пришлось возвращаться сегодня обратно. Но это было бы очень жестко. Вот в таком диком месте. Есть! Мы это сделали, бля! Солнечные батареи, пожалуйста. Это называется быстросъем, да? Ты где кофр нашел, Диман? Опять спиздил кого-то? Слушай, Санька, кофр недорого продали мне. Так. 800 рублей. Он... Содержимое это будет бонус. Значит, неплохо. Берем? Конечно. Забираем. Вот такой вот домик. Полностью электроснабжение от солнечных батарей. Спутниковая тарелка, видеокамеры. Собачка. Ой, красота. Ай, хорошо. Что, нормально жить можно? Да. Ну, в принципе, довольно-таки даже очень даже неплохо. Сейф. Пылесос-ракета. Так, нет, тут что-то диван не... Может, спать, нормальная кровать будет? О, довольно-таки неплохо. Я на втором этаже. Здесь, смотри, уже довольно занялись. Да.